Камином довольны? Это долгая история. Добрый день всем. Мы с семьей построили уже достаточно много жилья и вот хотели, значит, к старости построить какой-то большой семейный дом, и центром его всегда мечталось сделать камин. Хотели сделать камин, который держал долго тепло и, значит, обогревал большое помещение. Как вариант рассматривались финские. Из мыльного камня одна из компаний была Туви Киви. Но вот эти вопросы таможенной перевозки, выбор модели и потом, значит, дальнейшая сборка, значит, позволил нам обратиться к поиску местного производителя, и на выставке мы познакомились с производителем из Карелии, Валерием. Значит, все сомнения, которые у нас были, поскольку нам рассказывали, что в Карелии добывают камень взрывом, значит, это приводит к микротрещинам и далее, значит, вот, к механическим повреждениям, они были развеяны. Значит, я задал 1000 вопросов, и на каждый получил профессиональный ответ. Таким образом, значит, мечта стала реализовываться. Мы договорились обо всем. Вы можете в компании Валерия заказать, первое, любую инженерию, значит, с обогревом воды, с обогревом инъекционным, с обогревом накопительным. Значит, то есть то, что вы не видите внутри, значит, вот такая большая красивая коробка, там 2 метра на метр, и на метр внутри там, значит, как саксофон, значит, переплетение каналов, которые вы можете переключать и регулировать отдачу и накопление энергии. Значит, после инженерии, что принципиально важно для такого дома, значит, доходим до дизайна. Дизайн вы можете сделать любой. Круглый, квадратный, с выступами. Значит, вот у нас оставались итальянские плитки ручной работы с платиновым напылением. Значит, они были врезаны с погрешностью там несколько долей миллиметра. То есть любые ваши пожелания делаются, значит, без проблем, с желанием и с любовью. Значит, в итоге мы получили за 2,5 дня 3-тонный камин идеального качества, и при, значит, зимней топке, то есть при полностью закрытых перегородках, которые запускают горячий воздух по всему камину, с первого раза он схватывает, значит, великолепно горит, и внешний вид, конечно, превосходил все наши мечты. Поэтому я, значит, являюсь личным должником и поклонником Валеры и людей, которые все это сделали. Очень благодарен и рекомендую всем и всякому. Значит, если есть какие-то вопросы уже ко мне, значит, вы можете через Валеру узнать мои координаты, и всегда пожалуйста. То есть, Валера, спасибо. Спасибо, Михаил, вам спасибо.